par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Аллилуйя, слава Богу. Аллилуйя, Слава глория Богу Dieu. за этот день, слава Глория Богу, Dieu что pour cette journée. мы сегодня проснулись, слава Богу, nous что sommes у нас réveillés. были силы прийти Глория Dieu. сюда, и я верю, что мы не разочаруемся, и Господь нас не разочарует. Я когда зашла в зал Je crois que Dieu и, ne va pas nous décevoir. и сидела, смотрела на наших братьев, у нас сегодня братское J'étais прославление, assis, je regardais И- à nos frères qui vont faire и l'adoration. внезапно Господь, Дух Святой начал мне говорить. Et le Saint-Esprit a commencé à me parler. Он сказал, Il m'a скажи dit, им, Dis-leur что я люблю их, que je les aime, и что я очень рад, que je suis très content что они пришли qu'ils sont venus на встречу со мной, pour me rencontrer, чтобы быть со мной, pour être avec moi, чтобы поклониться мне pour m'adorer и научиться от меня. et d'apprendre de ma part. Я начну с такого места. Вы знаете, помните, когда Иисус накормил несколько тысяч учеников? Je vais commencer Ой, не par- учеников, людей. Ну, Je veux commencer par- мужчин, женщин. Vous vous rappelez И quand Jésus потом avait они с calmé? учениками отплыли на лодку на другую сторону озера. Après, ils sont partis de И l'autre тогда côté de la люди, rive. которые были там, Et les gens qui étaient là-bas, они стали его искать. ils ont commencé à le rechercher. Кто вплавь, кто по берегу пошел, чтобы встретиться с ним. Et tout le monde voulait le voir et le rencontrer. И тогда Господь им сказал: En ce moment, Jésus leur a dit, истинно вам говорю, en vérité, je vous le dis, не потому вы ищете меня, что увидели знамения, а потому, что ели хлеб и насытились. Трудитесь не ради земной пищи, которая портится, а ради пищи, которая никогда не портится и приносит вам вечную жизнь. Эту жизнь дает вам Сын. Jésus leur répondit et dit, vous me cherchez non parce que vous avez vu les miracles, mais parce que vous avez mangé des pains et que vous avez été rassasiés. Travaillez non pour la nourriture qui périt, mais pour cette nourriture qui demeure jusqu'à la vie éternelle, c'est que le Fils de l'homme vous donnera. Car c'est Dieu le Père qui a marqué de son sceau. Господь видит сердце каждого из нас. Le Seigneur voit le cœur de chacun d'entre nous. И Он прекрасно знал, почему они пошли за Ним и Il почему sait искали. pourquoi ils sont partis après lui, pourquoi ils le recherchaient. И поэтому Он сказал: не трудитесь ради этой пищи, Voilà pourquoi il а dit, трудитесь ради вечной пищи. ne travaillez pas à cause de cette nourriture, mais plutôt à cause de la nourriture Но вот éternelle. представьте себе, Essayez de vous чтобы représenter. появился этот хлеб, Pour que ce pain apparaisse, надо было перепахать поле, il fallait travailler les champs, посеять пшеницу, il s'aimer le blé, потом снять урожай, après le récolter перемолоть это в муку, et transformer cela en а потом farine. только делать из этого хлеб. Et par la suite, juste И тут, préparer- представляете, Et они ça, вообще это вы не презентуете. сеяли, не вкладывали деньги, не вкладывали свои силы. n'ont И pas вот Он semé. накормил несколько тысяч. Ils n'ont pas sémé leur argent ni leur force, mais le Seigneur les a nourris. И они решили: вот так нам жить бы всегда. Ils ont décidé, ce serait une bonne chose de vivre comme ça de la sorte. Часто люди ищут материальных благ потому, Souvent, les gens cherchent les biens matériels parce que что они не знают ценностей parce qu'ils духовным ne connaissent pas la благам и духовным valeur ценностям. de la valeur des trucs spirituels. А ведь именно из духовных ценностей Des valeurs spirituelles приходит наша вера, vient notre foi, приходит крепость духа, vient notre fortification en esprit. сила противостоять всем дьявольским La атакам. puissance de И не résister соблазняться tous les на attaques. то, что чем тебе пытается соблазнить этот мир. Et ne tombez pas dans les tentations de ce monde. И поэтому Иисус сказал: Voilà pourquoi Jésus a déclaré, больше заботитесь о духовной пище, occupez-vous чем plus de о la nourriture плотской. spirituelle que de la Потому nourriture что de ce monde. это будет влиять на вашу душу, Parce que cela va agir потому sur что ваша votre, душа получит освобождение. votre âme sera libérée Это будет влиять и на ваше тело. et ça va également agir sur votre corps. Оно получит исцеление. Elle va recevoir la guérison. К вам придет мудрость, которая вам так необходима. Vous allez avoir la sagesse dont vous avez besoin. И вы будете принимать правильные Et решения. vous allez prendre des bonnes décisions. Я не знаю, как это работает. Я понимаю, что это работает как-то вот невидимым образом. Je ne sais pas comment ça fonctionne, mais je sais que ça Вот fonctionne. Господь говорит: вникайте в мое слово. Seigneur dit, méditez
ma parole. И я часто встречала людей, которые мне говорили, ну что, вот, ну я читаю, ну что из этого, что я читаю слово. Souvent, j'ai rencontré des gens qui disent oui, je lis la parole, je médite, mais quoi par la suite? Но это происходит как-то невидимо. Et cela se passe de façon invisible. Когда твое сердце начинает меняться, Quand ton cœur commence à а changer, когда меняется твое сердце, твоя жизнь начинает меняться. change, ta vie change. Я была свидетелем, я попадала на некоторые служения освобождения. Et j'étais déjà témoin. Ну, j'étais каждый из déjà вас это видел, наверное, неоднократно. là où on priait pour des gens qui étaient libérés. И вот знаете, когда я пришла к Богу, Et quand je suis venu à Dieu, я была просто весьма несвободная особа. j'étais une personne qui n'était pas libre. Но я сначала думала, вот почему я никогда не была на служении освобождения, никто меня не освобождал. Pourquoi, je me suis posé la question, pourquoi j'ai été dans des cultes là où on libère les gens, mais j'ai jamais été libéré. И Господь мне дал откровение. Le Seigneur m'a donné la révélation. Когда я пришла к Нему, Quand je suis venu à я настолько возлюбила Его Слово, j'ai tellement aimé sa parole, мне настолько было интересно, c'était tellement что intéressant все свое время свободное que tout mon temps libre, я тратила на то, чтобы видеть, что там написано. je passais à voir qu'est-ce qui est écrit dans les И Écritures. знаете, что произошло? Vous savez qu'est-ce qui s'est passé? Просто натиск Слова Божьего. En commençant par la parole От этого натиска бежали все бесы и демоны, de tout ce que je lisais, которые до этого порабощали мою et жизнь. les démons et tout le monde s'enfuyaient, ceux qui avaient le contrôle sur moi. Они просто не могли устоять против Ils ne этого. pouvaient pas résister contre cela. Поэтому Господь говорит, больше всего заботьтесь о этой духовной пище, Beaucoup plus occupez-vous de la которая vie действительно будет spirituelle, созидать вашу жизнь et qui va solidifier и откроет вам путь в небо. votre vie, qui va vous ouvrir les portes célestes. Давайте молиться. Et nous allons prier. Аллилуйя. Славный Бог, славный Господь, славный Иисус, мы благодарим Тебя за этот день. Мы благодарим Тебя за то, что мы все дети Твои. Мы благодарим Тебя, что мы искуплены нашим Господом Иисусом Христом. Мы благодарим Тебя, Иисус, что Ты не пожалел себя самого, что Ты пошел, что Ты знал, что Тебе придется выстрадать и взять на себя грехи всего мира. Но я благодарю Тебя, что это не испугало Тебя. Но та любовь, которая была в Твоем сердце, та любовь, она повела Тебя на крест. И теперь мы не можем не благодарить, но мы настолько благодарны Тебе. Мы настолько рады, что у нас есть Ты, что Ты любишь нас, что Ты заботишься о нас, что Ты не оставил нас сиротами, что Ты послал Духа Твоего Святого, который наставляет нас на всякую истину, вводит нас Твоими божественными путями, дает нам мудрость, дает нам крепость. Я благодарю Тебя за Твое Слово, могущественное Слово, которое подобно бане водной, которая полностью очищает и преображает нас и делает нас Твоим подобием. И я молю Тебя, чтобы мы не были нерадивыми учениками, но всегда познавали Тебя, наш Господь, ибо Ты настолько велик и многогранен, и Ты можешь каждый раз открывать нам себя и Твои божественные грани, чтобы нам уподобляться Тебе, чтобы нам смотреть в Твой образ и становиться подобием Тебе. Это то, что Ты хочешь. И я верю, этого хотят также наши сердца. А я знаю, когда двое о чем-то соглашаются, то им будет от Отца нашего Небесного. И я просто благодарю Тебя, Господь Боже, за Твою милость, за Твою благость, за то, что Ты никогда не оставишь нас, не кинешь нас, за то, что Ты верен Своему Слову, и мы можем полностью полагаться на Тебя. Спасибо Тебе, драгоценный, за все. И мы просто отдаем ход сегодняшнего служения в Твои руки. Дух Святой, мы не хотим ничего делать от себя, потому что наши человеческие усилия, что они могут изменить в нашей сути, но Ты, Дух Святой, Ты можешь преобразовать нас, изменять нас и трансформировать нас в образ нашего Господа Иисуса Христа. Пусть вся слава будет принадлежать здесь, на этом месте. И я знаю, когда мы приходим Тебя, ищем Тебя, желаем Тебя, мы никогда не разочаруемся. Яви нам себя сегодня, яви нам свою любовь, яви нам свои объятия. Просто заключи каждого из нас в свои объятия. Дай пережить Твое сердце, дай пережить Твое тепло, Твое присутствие. Боже, мы жаждем Тебя на этом месте, Тебя и только Тебя. Боже, Дух Святой, проявляйся так, как Ты хочешь. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Дети, мы приглашаем детей наших. Аллилуйя. Господь, мы благодарим Тебя за наших детей. Боже, это Твои милые дети, которых Ты очень сильно любишь, о которых Ты заботишься. И мы благодарим Тебя, что они возрастали в Тебе, укреплялись в Твоей истине, чтобы они глубоко пускали корни, пускали в Тебя, чтобы Твой Дух Святой заботился о них и служил их, чтобы Твой Дух вел их по жизни, чтобы Твой Дух использовал каждого из них, независимо от того, в каком они возрасте. Для Тебя это не важно. И я прошу Тебя, Господь, самое главное, чтобы их сердца прилепились к Тебе. Самое главное, чтобы они вот с самого маленького возраста познали Тебя, любили Тебя всем сердцем. И чтобы они действительно были как лань, которая бежит к водам тихим, чтобы напитаться и напоиться воду жизни от Тебя. И возрастали в познание Тебя, возрастали в глубине Твоей. Боже, спасибо Тебе, Господь Боже, за каждого из них, за Твою благость, за Твою милость и за Твою защиту. Во имя Господа Иисуса Христа. Аминь. Доброе утро. Bonjour. Как у вас делишка? Comment ça va chez vous? Слава Богу, да? Gloire à Dieu. Да, Бог благ. Dieu est bon. Да, как прошлый раз Comme la fois passée, пастор сказали, le pasteur a déclaré что я был в другой страну. que j'étais dans un autre pays. Я был в Париже, J'étais à Paris, я был в Бельгии. j'étais en Belgique. Это вообще где я родился вообще. Et c'est là où je suis né. И мне надо было что-то сделать, какие-то вещи. J'avais besoin de faire des И choses то, что là-bas. я поехал туда, Le fait que je suis parti là-bas, я все делал дела. j'ai fait tout ce que je devais faire. И меня ответ, не мог получить ответ оттуда. Et je ne pouvais pas recevoir la réponse. Это надо было какое-то административное делать. Il fallait résoudre certaines situations. И Бог, слава Богу, Бог сделали. Et gloire à Dieu, Бог вмешался, Dieu a intervenu. и все получилось. Et j'ai tout reçu. И я задай Богу славу за этим. Et pour cela, je rends gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Аминь. Amen. Потому что я говорил, я поехал сюда, и надо было что-то получилось. Je me dis, je suis parti, je suis revenu, mais il fallait recevoir, il fallait avoir les résultats. Да, и получилось. Et j'ai reçu. О, что-то изменилось. Воздух нету, молодец. Это такой шум. Бог благ. Dieu est bon. Я хотел, чтобы вы знаете, вы любите Бога вообще, да? Est-ce que vous aimez Dieu? Я думаю, что вы любите Бога. Je pense que vous aimez Dieu. И я хотел благодарить Бога, во-первых, за наш пастор, Et j'aimerais d'abord remercier le Dieu pour notre что он pasteur доверял меня. qui m'a fait confiance. И я так благодарю Богу. Et je remercie Dieu. И я его очень люблю. Et je l'aime beaucoup. У нас прекрасный пастор. Nous avons un merveilleux pasteur. Он постоянно заботится о Il нас. s'occupe permanemment de Он nous. меня, когда со мной поговорил, Et il a parlé avec moi. я хотел поменять даже по поездке. Et je vais même changer mon voyage. Он говорит, Роланд, езжай, Il dit, Roland, tu dois partir. езжай. Tu dois partir. Не бойся, N'aie езжай. pas peur, tu dois partir. Получится. Ça va réussir. И я говорю, хорошо. Je lui ai dit, ok, И я пошел. je suis parti. Потому что очень важно, Et c'est important. когда вы куда-то выезжаете, Quand vous partez quelque и part, дите que ваш папа, et vous voyez votre papa, ваш пастор, votre pasteur, говорите, пастор, dites au pasteur, благослови меня. bénis-moi. И он меня благословил, Et il m'a béni, поехал туда, et je suis parti. и я обратно. Et je suis revenu. И дела, которые сделали, Et que ce que je devais accomplir là-bas, получилось. tout cet И за это я так благодарен Богу. Et pour cela, je remercie Спасибо le тебе, Seigneur. Господь. Merci, Seigneur. Господь, благослови наш пастор, где он находится, Seigneur, bénis notre pasteur là où il se trouve. во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Благослови его семью, Bénis sa famille. во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. И я благодарен Богу Et je remercie le Seigneur за то, что вы есть. du fait que vous existez. Parce que то, что вы есть, Je sais que vous existez, что вы здесь, que vous êtes ici вы пришли сюда, et que vous êtes venus вы dans cet оставили endroit. какие-то места, Vous avez laissé des endroits. какие-то уютные Vous места. avez laissé des endroits où c'était Вы confortable. могли спать в это время, Vous n'avez
pas dormi ce temps. Но вы пришли сюда. Vous êtes venus ici. Вы пришли сюда. Vous êtes venus ici. Вы взяли ваши ключ машины. Vous avez pris la clé de votre Вы voiture. взяли ваши опись собі для Vous avez транспорта. pris votre carte de métro. Кто-то взял самолет, Il y a quelqu'un qui a pris l'avion. кто-то вертолет, Il y a quelqu'un qui a pris но l'hélicoptère. приехал сюда. Vous êtes venus ici. Да, я знаю, что некоторые есть вертолет здесь Je sais qu'il y a наверху. d'autres qui ont des Ничего страшного. hélicoptères. Зато вы здесь. Mais ce qui est important, que vous êtes là. Вы здесь. Vous êtes là, В это место. dans cet endroit. Чтобы слушать Господа. Et c'est pour entendre la Чтобы parole, славить Его. pour le glorifier. Амен. Amen. У нас прекрасный Бог. Et nous avons un Dieu merveilleux. Амен. Amen. И мою проповедь сегодня, Ma prédication aujourd'hui, она называется le thème, «Понимание». comprendre. Понимание Comprendre. – это царство, Ce royaume, и понимание общества comprendre la société ou bien la communauté и культура et la culture Царства Божия. du royaume de Dieu. Амен. Amen. Это очень важно понимать. C'est important de le comprendre. Царство Божие – это очень важно. Le royaume de Dieu est important. Когда в Слово Божие, когда кто-то слышал слово о Царстве Божие, Et quand quelqu'un entend la parole du royaume de Dieu, первый, который приходит, первый человек, который приходит, или первый враг, который приходит, это дьявол. le premier ennemi qui vient, c'est le diable. Он не любит, Il n'aime pas чтобы вы слушали о Царстве Божьем. que vous vous mettez en écouter par rapport au royaume de Dieu. Он не любит это. Il n'aime pas cela. Даже в Слово Божие, Même dans la parole de Dieu, если вы откроете, et si vous ouvrez la parole de Dieu, я буду те, которые там на 4, сейчас я вам скажу, Марки 4, я быстро, je vais lire dans l'évangile de Marc le chapitre 4 и 19, et le chapitre 19 et le verset и 19. там написано, Et là-bas, il est écrit, но который забот, подобный, да. Там есть разные, как называется, категории людей, которые ходят в церкви. et là-bas, il y a différentes catégories de personnes qui viennent à l'église. Да, и там написано, Là-bas, il est écrit, посеянный при дороге означает, ce qui a été sémé sur le chemin veut dire, который сеет слово, et ceux qui sèment la parole, это 15-го. et on lit à partir du verset 15, Marc 4. Да. Но которым, когда услышат, тотчас приходит сатана и похищает слово, посеянное в сердце их. Et ceux-ci sont le long du chemin, et la parole est sémée, mais lorsqu'ils l'ont entendue, Satan vient immédiatement et enlève la parole qui avait été sémée dans leur cœur. Особенно слово о Царстве Божьем. Et c'est la parole par rapport au royaume de Dieu. Только начинает говорить об этом, Tu commences seulement à parler de cela, сам сатана приходит. lui-même Satan vient. И приходит, заберет это Il слово. vient pour voler cette parole. Чего он это делает? Pourquoi il fait cela? Потому что он знает. Parce qu'il sait. Он больше знает Царство Божие. Il connaît plus par rapport au Он royaume de же Dieu. там жили. Parce qu'il a vécu là-bas. Он там был. Il était là-bas. Поэтому, братья и сестры, Voilà pourquoi, frères et sœurs, там написано, là-bas il est écrit. посеянный при дороге La parole qui a été sémée le long du chemin означает veut dire тех, ceux в которых qui, сеется словом, par laquelle la parole est sémée, но mais qui a été, когда quand услышат, ont entendu, тотчас en ce moment, приходит сатана Satan vient. и похищает слово, Et il enlève, il vole cette parole посеянный в qui a сердце été их. sémée dans leur cœur. Получается, он не хочет. Ça veut dire qu'il ne veut pas. Когда вы приходите на служение, Et quand vous venez au culte, вы вышли, et vous sortez, вы как будто забыли. c'est comme si vous avez oublié la parole. Вам задавали вопрос, а что там были? On vous a posé la question, c'était quoi И вы как будто в тумане какой-то вы только знаете, что там я видел пастора. C'est comme si des nuages, vous vous rappelez seulement là-bas, j'ai vu le pasteur, Они пели, ils ont chanté, аллилуйя, пели. ils ont dit Alléluia. Но что-то за слово Mais quelle était la parole? конкретное, La parole concrète. что-то
ushol. Il y a quelque chose qui est parti, tu ne te rappelles plus. Prima proști lor ați prapraved davale naše brate Dima. Le dimanche passé, c'est notre frère Dima qui Jesi avait proști prêché. kamu tamo. A što pras on gavaril. S'il pose la question à qui que ce soit, à quoi il avait prêché, il dit, On gavaril, on suta gavaril. il disait de quelque chose là. Uite da problem al shai. C'est ça le grand problème. Vi sam noi? Vous êtes avec moi? Uite da blasho problem. Ça, c'est un grand problème. Uite da gidje mui. C'est là où nous, Dojen brat kakita instrumenti. nous devons prendre des instruments I polzo naše instrumenti. et en utilisant des instruments. Što za instrument kad mi podu? C'est quoi les instruments que vous pouvez utiliser? Tetrad, Le cahier, rušku, les stylos, diktafone, le dictaphone, YouTube. YouTube. Потому что эти все, которые мы слушаем, Et parce que toutes nos prédications ici, мы можем выходить пойдем домой nous pouvons par la suite à la maison и опять услышать. et encore les écouter en regardant YouTube. Amen. Amen. Это очень важно. C'est très important. Поможет нас Ça va nous aider жить в Царстве. de vivre dans le royaume de Dieu. Amen. Amen. Вот. И я хотел говорить Et j'aimerais parler о духовном обществе. de la communauté spirituelle ou bien la société spirituelle. Как мы пришли к Богу? Comment nous sommes venus à Dieu? Первый, Premièrement, Царство Божие, le royaume de Dieu. когда говорит о Царстве Божие, Quand on parle du royaume de Dieu, мы говорим о Богу. nous parlons de Dieu. Amen. Amen. И Иисус сказал, Jésus a déclaré, это царство, ce royaume, это не мое. c'est pas mon royaume. Это то же самое мы, Et c'est également nous мы autres. можем это сказать. Nous pouvons le dire. Мы можем взять место Писания Иоанн 18:36. Nous pouvons voir l'évangile de Jean, le chapitre 18, le verset 36. Мы прочитаем его. Nous pouvons le lire. И он и сказал им, Il leur a dit, это царство ce royaume, не мое. c'est pas mon royaume. Амен. Amen. И это мы будем учить это, Et nous allons apprendre и cela жить этим, et vivre par cela. что это не мое. C'est pas le mien. Я прочитаю. Je vais lire. Пилат сказал ему, что есть истина, и сказал это, опять вышел и к иудее и сказал им, я никакой нет. Это не то, да? Сейчас, Иоанн. 36, 36, простите. Иисус отвечал, царство мое не от мира сего. Если бы от мира сего было царство мое, то жители мои, служители мои подвязались бы за меня, Amen. чтобы я не был предан иудеями. Но ныне царство мое не отсюда. Et Amen. Jésus lui répondit, mon royaume n'est pas de ce monde. Si mon royaume était de ce monde, mes serviteurs se seraient battus pour moi, que je ne tombe pas aux mains des Juifs. Non, réellement, mon royaume n'est pas d'ici. Amen. Amen. Это царство, братья и Et сестры, ce royaume, mes frères et sœurs, чтобы мы знали, que nous savions, это невидимое царство. c'est un royaume Ты invisible. живешь, Tu vis но ты знаешь, et tu sais, есть невидимое царство. il y a un royaume Это invisible. мое C'est царство. mon royaume. И вы, как дети Божьи, Nous, comme les enfants de вы Dieu, живете с людьми, nous vivons avec les gens но вы знаете, у вас есть другое царство. et nous savions que nous avons un autre royaume. Это царство земля, Et ce royaume de la это terre, не ваше, c'est pas notre. но у меня мое царство, Mon royaume, где я наберу силу, là où j'épuise ma она force, невидимая. et il est invisible. Невидимая. Il est invisible. Ее не видят. On ne le voit pas. А чтобы понимать это, Et pour comprendre de cela, мы приняли Иисус. nous avons accepté Jésus-Christ. Когда мы приняли, Et quand nous l'avons reçu, мы вошли в это nous царство. sommes rentrés dans ce royaume. Поэтому все вы, Voilà pourquoi nous tous, вы в Царстве nous Божьем. sommes dans le royaume de Dieu. Вы вошли в это царство. Nous sommes rentrés dans ce Вы royaume. скажете, ну я знаю. Tu dis que oui, je sais. Но иногда мы Mais знаем, parfois nous savions но не поступаем как жители царства. et nous n'agissons pas
comme quelqu'un qui vit dans le royaume. No mi znajem. Mais nous savions. No mi znajem. Nous savions. Поэтому в эту царство Voilà pourquoi dans ce royaume, есть какие-то понимания, il y a des compréhensions. которые нам нужно узнавать. Il y a des connaissances que nous devons connaître. Поэтому первый, Voilà pourquoi, premièrement, это царство, она невидима. ce royaume est invisible. Она реальный. C'est un royaume qui est réel. Братья, она более реальный, чем мы. C'est plus réel que nous autres. Потому что из невидима Parce que de l'invisible создано видимо. a été créé le visible. Поэтому то, что невидимо, Et ce qui est invisible она реальный. est réel. Amen. Amen. Поэтому, когда вы начали понимать невидимо, Et quand vous commencez à comprendre вы будете l'invisible, больше ценить невидимо. vous allez maintenant valoriser То, что вы не видите, ce que vous ne voyez pas. она реальный. C'est réel. А то, что я вижу, Et ce que je vois, это то, что я вижу. c'est ce que je vois. Она пришла от то, что невидимо. Est venu de l'invisible. Поэтому я буду больше ценить Je vais beaucoup plus то, что я valoriser не вижу. ce que je ne vois pas. Царство Божие невидимо. Царство. Это такая страна, C'est un pays которая имеет разными вещами. et qui a différentes choses. Амен. Amen. Поэтому Voilà pourquoi. мы здесь объединили Et nous nous sommes réunis ici с верой par la foi и дух. et l'esprit. Амен. Amen. Только с верой. Seulement par la foi. Вы проснулись здесь, вы пришли здесь только по верой. Vous êtes réveillés, vous êtes venus Вы ici seulement par la помолились foi. сегодня только по верой. Nous avons prié ici seulement par Вы la foi. здесь все сделали по верой. Ici on a tout fait par la foi. Бог говорит, Dieu dit, а без веры sans foi, угодить меня il n'est pas possible de m'être agréable. невозможно. Il n'est pas possible. Амен. Только вера объединяет C'est нас. seulement la foi. qui Только nous réunit. вера сделает, чтобы мы La здесь. foi qui fait que nous sommes là. Только вера. Seulement la foi. Вы со мной? Vous êtes avec moi? Амен. Amen. Сообщество, которое мы здесь, La société dans laquelle nous sommes, это братья. ce sont des frères. Мы все равны. Nous sommes tous ensemble. Амен. Amen. Это надо научить. Потому что другие люди, например, он может прийти сюда, Nous devons apprendre. Par exemple, d'autres personnes peuvent venir ici он чувствует себя крутой. et il dit il est le plus élevé ici. Потому что он, может быть, о царстве не знает. Parce que peut-être il ne connaît pas par rapport au royaume. У него была финанс, у него деньги, у него машина крутой, там все, и он думает, что, ну, я выше всех. Et il avait l'argent, il avait... Но когда он начинает жить царство Божие, Quand il commence à vivre dans le royaume, поэтому иногда, когда вы видите новый человек, parfois quand tu vois une nouvelle personne qui мы, vient, которые в Боге, et ceux qui sont dans Dieu, нам нужно более мудрости. nous avons besoin de boire beaucoup plus de sagesse. Не на него быстро Et атаковать, pas directement l'attaquer но с мыслями, avec nos pensées, а подождать. mais attendre d'abord. Подожди. Attends. Вы не знаете еще. Vous ne connaissez pas encore. Но когда он узнает, он войдет в Царство Il Божие, va connaître quand il va rentrer. когда dans le он Dieu. все ноги, все глаза, ноги, все, Quand il va rentrer avec tout son corps, он посмотрит, он говорит, Боже мой, что я наделал il раньше? va regarder, il va dire Seigneur, qu'est-ce que Я j'ai вел fait? себе такой крутой, Je me comportais comme si j'étais celui qui connaît tout, выше всех. qui est au-dessus de tout le monde. И он начинает узнать, Il commence à comprendre что мы que nous, вместе ensemble, с братьями и сестрами, avec les frères et les мы sœurs, все равны. nous sommes tous égaux. Это Царство C'est Божие le royaume de Dieu учит нас об этом. qui nous enseigne cela. Мы все равны. Nous sommes tous égaux. Амен. Amen. Мы все равны. Nous sommes tous И égaux. Слово Божие это говорит. Et la parole de Dieu déclare Матфей 23. dans Matthieu le chapitre 23, Вы видели, что nous allons voir, мы все равны. nous sommes tous, Если у вас были какие-то, как называется, погони, да? si vous avez eu les épaules, les galons, Ваши погоны сегодня упадет сегодня. vos galons vont tomber aujourd'hui. Вы знаете, 23. Monsieur, я помню, когда я приехал я был сидел сзади. Et quand j'étais venu, quand j'étais à l'église, je m'asseyais toujours en arrière. Крутой. Je me disais, j'étais le plus grand. Сидел сзади, я весь такой. Je m'asseyais toujours derrière à l'église, au fond de la salle.
No когда Бог начинает работать, Et quand le Seigneur a commencé à travailler, Бог начинает работать, le Seigneur a commencé à travailler, я начинаю изучать Слово. j'ai commencé à étudier la parole. Только впереди сижу. Et maintenant là, je m'assieds seulement devant, Только впереди. juste devant. Я уже не знаю. Я разади мы тип сидели, мы у нас была маленький такой, мы общались с людьми, просто общались. Ходили на церковь просто общаться. Avant, on s'asseyait en arrière, on avait des amis, on parlait, on venait à l'église juste pour se parler. Коридоры, кофе. On était au corridor, on prenait le café. Когда закончили, On dit, il faut rentrer là. Amen, amen, amen. On О, dit сказал амен. Мы были на служении. Et ils nous ont dit amen, amen, on était au couille. Но есть время, Mais il y a le temps которое Бог меняет нас. que Dieu nous change. Амен. Amen. Вот, давай будем читать это слово. On va lire cette parole, Это Матфея 23, l'évangile de Matthieu, le chapitre 23, 8. le verset 8. Qu'est-ce qui est écrit? А вы не называетесь учителями, ибо один у вас учитель Христос. Все же вы братья. Амен. Mais vous, ne vous faites pas appeler maître, car pour vous, il n'y a qu'un seul maître. Amen. Vous tous êtes tous des frères. Нет великого, Il n'y a pas un plus grand, нет малого, il n'y a pas le plus petit, нет высшего, il n'y a pas celui qui est plus élevé que les нет autres, низшего, il n'y a pas celui le plus pauvre, нет. il n'y a personne. В это царство Dans ce royaume, уважают и ценят. et on valorise et puis on Мы respecte. начинаем научить Nous devons apprendre уважать de respecter и et ценить de valoriser каждый человек. chaque personne. Амен. Amen. Вы любите, когда вас уважаете, да, Валерия, Quand on да? vous respecte, non? Когда вас уважают, вы любите, да? Quand on vous respecte, vous aimez, non? Когда вас ценят, вы Quand on любите, vous да? valorise, vous aimez? Когда на вас смотрит, Quand on vous regarde, обращает вам внимание, quand on prend attention à vous regarder, говорит, о, dit, так, oh, добрый день. bonjour, А то на улице, et dans la rue, ты не обращай внимания. personne ne s'occupe de здесь- vous. Mais ici, Она начинает говорить, Валерия, bonjour. Valérie, bonjour. И она, Il dit, ah, меня тоже знают. moi aussi on me connaît. И ей приятно. Et c'est agréable. Почему? Pourquoi? Потому что она вошла в Царствие Parce qu'elle Божие. est rentrée dans le royaume de И Dieu. все в Царстве Et Божие. tout le monde dans le royaume de И Dieu. все поняли, что мы все равны. Et on a tous compris que nous sommes égaux. Амен. И мы учим это в Et этом. nous apprenons dans Поэтому если у нас была погоня, и там все, Si on avait les galons, это все начинает уходить et tout ça потихонечку. va tomber petit à petit. Амен. Amen. Мы начинаем, мы ценим каждому человеку. Et nous valorisons chaque personne. Если я люблю, чтобы меня ценили, Et si je veux ou bien j'aime qu'on puisse me valoriser, я буду ценить другим je тоже. vais valoriser les autres également. Амен. Amen. Здесь царик, дух, семья. Ici, le roi, c'est l'ami de la famille. Здесь царица, Ah, ici, ce qui règne, дух, семья. c'est l'esprit de la famille. Амен. Amen. Дух, семья. C'est l'esprit de la famille. Мы семья. Nous sommes une famille. Амен. Amen. Это очень важно. C'est très important. Когда я вижу на кухне, она начинает работать там, Et quand je vois qu'on commence à travailler dans la cuisine, это дух, семья. c'est l'esprit de famille. Кто-то здесь подметает, Il y a quelqu'un ici qui est en train de balayer. кто-то поет Il y a здесь, quelqu'un qui chante ici. кто-то занимается там пультом, Il y a quelqu'un qui est sur le multimédia. кто-то микрофон, Il y a quelqu'un qui s'occupe des microphones. кто-то Il y a пылесосует, quelqu'un qui est en train de mettre, кто-то приходит деньги финансовые дает. qui vient apporter les finances. Это называется семья. Cela s'appelle la И мы famille. вошли в эту семью. Et nous sommes rentrés dans cette famille. Амен. Amen. Поэтому это называется Царство Божие. Et cela s'appelle le royaume de Dieu. Поэтому если у вас мало, например, вы там приходите, там все, и вы начинаете узнавать у кого, а что мне нужно делать здесь? Et quand vous arrivez ici, vous devez vous poser les questions à l'autre. Qu'est-ce que je peux faire ici? Пастор, скажите мне, что мне можно сделать? Pasteur, qu'est-ce que je peux faire ici? Пастор, насколько я же вошел в семью, Étant donné que je suis rentré dans la famille, что мне делать здесь? qu'est-ce que je dois faire? Пастор вам скажет. Le pasteur vous dira. Иисус скажет вам. Et les sœurs vous diront. Амен. Amen. Вот, у нас отношения в La Царство relation Божие. dans le royaume de Dieu. Отношения La relation в Царство Божие. dans le royaume de Dieu. Царица
Sari toka lubov. Il n'y a que l'amour qui est au-dessus, qui prévalait. Jeśli wy przyszli w tam cerkow, Et si vous êtes venu dans cette église, ili w Carstwie Boże, dans le royaume de Dieu, nam нужно научить любить людей. nous devons apprendre à aimer les gens. Там же есть только любовь. Là-bas, il y a seulement l'amour Царствовать здесь. qui prend le dessus ici. И Бог говорит, Dieu déclare, любите друг друга. aimez-vous les uns les autres, Любите друг друга aimez-vous les uns les autres, искренне. véridiquement. Amen. Amen. Я рассказывал, наверное, однажды, Et j'avais témoigné un jour что я учил на библейской школе. et que j'étudiais dans l'école biblique. Это еврейский библейский. Et c'était Biblique. l'école juive. И там было много людей. Мы были где-то 30 Il y человек. avait beaucoup de personnes, à peu près 30 personnes. Да. Там в зале такой 30, даже больше 40 человек. Давай. Peut-être 40 personnes. À peu près. Ouais. И там была женщина, девушки и Il y avait братья, les femmes, братья и les сестры. frères, les frères et sœurs. И я заметил, что я любил всех. Et j'ai remarqué que j'aimais tout le monde. Я любил всех. J'aimais tout le monde. Но я заметил, Mais j'ai remarqué что одного, qu'une personne, что у меня было с ним какой-то внутри, когда я на него смотрел, как будто у меня внутри приязнь et il y какой-то. avait quelqu'un, quand je le regardais, dans mon cœur, c'était désagréable. А Бог говорит, любите друг друга. Et Dieu dit, aimez-vous les uns les autres. А Бог говорит, кто не любит, Et Dieu dit, celui qui n'aime pas, то не познай Бога. et il n'a pas connu Dieu. Если вы не любите, Et si vous n'aimez pas, то что вы не познали Бога. ça veut dire que vous n'avez pas connu Dieu. Четко, ясно. Et c'est clair et net. Если у вас в сердце такое, что вы кого-то не любите, Et si dans votre cœur, il y a un Et Бог вам sentiment говорит pour une прямо. personne, Dieu vous dit directement, ты меня не познал, tu ne m'as pas ты connu, меня не знаешь. tu ne me connais pas. И в это время начинает звучать это слово. En ce moment, j'ai commencé à entendre cette parole Сильнейшее. de plus en plus fort. Я говорю, Господь, почему у меня с этим человеком проблема? Je dis, Seigneur, pourquoi j'ai un problème à aimer cette Я у меня personne? его вообще не знаю. Je ne le connais pas, il m'a А rien что у fait. меня с ним? Qu'est-ce qui se passe avec lui? И внутри À l'intérieur, приближает к нему. on m'a dit, approche-toi de lui. Узнай его. Tu dois apprendre И à я le connaître. понял. Et j'ai compris. Люди, Les gens, надо узнать их il поближе. faut les connaître de plus près. Надо приближать к ним. Il faut s'approcher d'eux. И я к нему Je me suis приближались. approché de lui. Я узнал, как его зовут. Я вообще знал, как его зовут. Je savais à peu près comment il s'appelait. И я начал его спросить, как его звали. J'ai commencé à lui poser question comment il s'appelle. И он мне сказал, мы начали Il общаться. m'a dit, on a commencé à communiquer Он мне говорит, где, какой город он de живет. quelle ville il vit. И мы так общались с ним, On parlait tellement avec что lui я его полюбил, et que j'ai и он стал aimé. один из моих друзей. Il est devenu un de mes amis. Вы представляете, Et c'est vous de что Бог représenter сделал? ce que Dieu a fait. Ну, надо было сделать шаг. Il fallait faire le pas. Надо было приближаться. Il fallait s'approcher. Аминь. Поэтому Amen. вы в церковь, Voilà pourquoi tout, если вы увидите какие-то вещами, si vous voyez des choses, или на работу, ou bien au не travail, обязательно здесь ouais, только. obligatoirement ici. Это Царство Божье нас учит. C'est le royaume de Dieu qui nous approche. Тут есть, тут царствовать. Ici, il y a le règne Любовь. de l'amour. Любовь. L'amour. Так что я буду работать на любви. Et je vais travailler à l'amour. Я открою место Писания, которое называется 1 Коринфян 13, Et je vais ouvrir le passage avec Dieu, 1 Corinthiens 13, 4 стих. le verset 4. И там Слово Божье говорит, Là-bas, la parole de Dieu déclare, не раздражается. ne serait pas héritier. Он говорит, Il dit, любовь долго терпит, l'amour est patient, милосердствует. est rempli de bonté. Она любовь, что она делает, любит не завидует, L'amour Любовь не завидует. n'envie pas, любовь не превозносится, ne cherche pas à se faire valoir, любовь не гордится, ne s'enfle pas d'orgueil не бесчинствует, et pas не d'inconvénient, ищет своего, ne cherche pas son propre не intérêt раздражается, et ne s'irrite pas не contre les мысли autres, зла, ne trempe pas, не радуется неправде, n'attriste pas, все покрывает, couvre tout, всему верит. croit en tout. Любовь L'amour никогда не перестает. ne s'arrêtera jamais. Ты начинал поработать над этим, Et tu commences à travailler dans cela и Бог даст нам любовь. et Dieu nous donnera l'amour. Аминь. Amen.
в этом царстве, Dans ce royaume, dans ce royaume, Бог учит нас Dieu nous enseigne прощать de pardonner, друг и de друга. pardonner les uns et les autres. Вот то, что наш брат, Et ce que nos frères, наш брат Дима проповедовал в прошлый раз, que notre frère и он говорил о молитве, il avait «Отче parlé наш», de la и он prière, коснулся этой темы notre Dieu, прощения, прощать notre Père, il a touché друг, le thème de друг pardonner. друга, De pardonner Это les очень uns et les важно. autres. C'est très important прощать людей. de pardonner les gens. Я помню, что однажды я разговаривал с людьми, Je me rappelle, un jour, je parlais avec les gens. я увидел просто людей, нет прощения. J'ai vu les gens, ils avaient le manque de pardon. И я понял, что это в мыслях. Et j'ai compris que ce sont dans les pensées. И человек вспоминает, что ее когда обидели. Et la personne se rappelle qu'on lui avait И fait. этот человек, он себе, как называется, как говорит, кушает или как другое слово, не кушает, а питается эту мысль. Et la personne se nourrissait de ces mauvaises И pensées. когда, я заметил, когда мы питаемся такими Et мыслями, j'ai remarqué quand nous nous nourrissons de ces mauvaises pensées, и это опять вернется тебе, et cela te revient encore, и человек не может прощать. et la personne ne peut pas pardonner. И опять не может прощать. Et encore, il ne peut pas pardonner. И лишь потому что C'est pas juste parce que, это вошло на его подсознание. et cela est rentré dans son И subconscient. когда эту мысль вошло на подсознание, Et quand cette pensée est rentrée dans le это subconscient, самое опасное. c'est ce qui est de plus dangereux. А когда она находится на сознание, Et quand il se trouve dans le subconscient, это нормально. c'est normal. Но когда она вошла на подсознание, Ah, quand c'est dans la conscience, c'est normal. Quand dans la subconscient, c'est pas normal. подсознание, Dans le subconscient, это опасно. c'est très dangereux. Поэтому это почему? Pourquoi? Потому что Билла репетировал постоянно это одно и то же мыслями. Parce que cette pensée a été répétée И à plusieurs reprises, постоянно. de façon permanente. И поэтому вы видите, людей говорят, Et vous voyez des gens qui disent, я не могу прощать. je ne peux pas pardonner. Я слышал даже людей, J'ai entendu des gens dire, которые знали, что умирают, qui savaient qu'ils vont mourir, и говорили, qui disaient, чтобы этот человек не пришел на мой et похорон. que cette personne ne vienne pas à mes funérailles. Это ужасно. C'est désastreux. Вы представляете, как такой человек вошел на такой уровень? Vous essayez de vous représenter, la personne est rentrée à tel niveau. Это опасно. C'est dangereux. И на Царстве Божие Et dans le royaume de Dieu, Бог учит нас Dieu nous enseigne прощать друг pardonner друга. les uns les autres. Аминь. Amen. Это Царство, которое прощает. C'est le royaume qui pardonne. Это не потом, а скорее. Скорее прощать. Il faut pardonner rapidement. Скорее прощать. Rapidement, il faut pardonner. Помолись Богу. Prie Dieu. Господь, Seigneur, обидели меня. on m'a fait du tort. Обидели On меня. m'a fait du tort. И Бог знает, что тебя обидел. Et Dieu sait qu'on t'a attristé. И Бог говорит тебе, Et Dieu te dit, прощай. pardonne. Потому что я простил тебя. Parce que je t'ai pardonné. Потому что я тебе простил. Parce que moi, je t'ai pardonné. Прощай. Pardonne. Аминь. Amen. Поэтому это прекрасное царство. Voilà pourquoi c'est un royaume merveilleux. Когда люди начинают узнать, а какой ты живешь, где ты живешь, какой страна ты живешь. Et quand les gens commencent à te poser des questions, où est-ce que tu vis dans Ты quel говоришь, я живу в такой стране, где прощают, Tu dis que je vis dans le pays là où on pardonne, где ценит, là où on valorise, где уважает, là où on respecte, где помогает. là où on aide. Аминь. Amen. И люди захотят люди видеть, почему ты такой, весь такой Les радостный. gens disent pourquoi tu es toujours dans la joie comme ça? Потому что я живу в другой страну. Parce que je vis dans un autre pays, Царство dans le Божие. royaume de Dieu, Где люди là où радостные. les gens sont dans la joie. Научили нас On nous a appris радоваться. d'être dans la joie. Аминь. Amen. В этом царстве Dans ce royaume, мы помогаем друг другу с радостью. nous aidons les uns et les autres avec joie. Только с радостью. Seulement avec joie. Я дал кому-то что-то, J'ai donné quelque chose à quelqu'un. я не ожидаю от него что-то. Je n'attends pas qu'il me redonne. Это надо работать, потому что мир так не живет. Il faut travailler par rapport à ça parce que le monde ne Мир fonctionne pas. живет, Dans le monde, я дал, je t'ai donné, или я пригласил. ou bien je t'ai invité, Ты должен меня пригласить. et toi aussi tu dois m'inviter. Вот так мир живет. C'est comme ça que le monde vit. Поэтому мы как Царство Божие, Voilà pourquoi nous sommes comme... Если нас пригласили, Si on nous a invités,
Не обязательно, что ты должен тоже его пригласить. Ça ne veut pas dire qu'obligatoirement tu Non, dois aussi non, l'inviter. non, non, moi je vais te буду стараться пригласить. Peut-être tu vas faire un effort. Но это не должно, Ça что ne doit pas être une obligation. по мере мое, ну, как называется? Par rapport à mes moyens. Вот. Вы со мной? Vous êtes avec moi? Это царство Et ce royaume, прекрасно. il est merveilleux. Мы служим друг другу Nous servons les uns et les autres без гордыни. sans orgueil. В это царство Dans ce royaume, вы увидите, кто-то придет к тебе tu vas voir quelqu'un qui vient vers toi, и дал тебе финансу. qui te donne les finances. Как это меня? Просто мне дал финанс. Tu dis comment on m'a donné les finances comme ça? Потому что это царство Божье. Parce que c'est le royaume de Dieu. Поэтому вы увидите, Parce que voilà, vous allez voir, что царство dans Божье le royaume de Dieu и царство мира et le royaume du monde совсем разные. sont différents. Я люблю это царство. J'aime ce royaume. Я хочу научить еще в это Je vais encore царство. apprendre dans Надо ce еще royaume. научить в это Il faut царство. encore apprendre dans le royaume. Амен. Amen. Бог говорит, ищите прежде, Dieu dit recherchez d'abord, recherchez d'abord. потому что Он говорит приоритеты. Il dit la priorité. Когда вы поймете это Quand приоритеты, vous allez comprendre cette priorité, Он говорит, мне, сначала мое царство, il dit d'abord cherchez mon royaume. мое царство. Mon royaume. Потому что мое царство, Que mon royaume, это не кушать, et c'est pas la nourriture, это не питье, c'est pas le boire, это не это. c'est pas cela. Это что-то духу, Et c'est ce qui est это spirituel, невидимо. c'est ce qui est invisible. Люди вас еще не знают. Les gens ne vous connaissent pas Но encore. вы потихоньку ищете Mais царство. vous, petit à petit, recherchez le royaume. Вы по-другому Et живете. vous vivez d'une autre manière. Вы уже прощаете людей. Vous pardonnez les gens. Вы любите людей. Vous aimez les gens. Вы цените людей. Vous valorisez les И gens. люди на вас смотрят на Les вас. gens vous voient. Ну что за такие люди, а? Ils disent, c'est quoi ce genre de personnes? Они такие добрые, Ils sont хорошие. gentils. Я его Bon. сделали такое, Je а lui ai fait он du mal, прощает меня mais il me еще. pardonne. И эти люди начинают меняться. Et ces personnes commencent à Потому что у changer. вас другая культура. Parce que vous avez une autre culture. Потому что ваше общество совсем Que другое. votre société est différente. И люди говорят, no. Les gens disent non, non, non. Я хочу стать такой, быть как этот человек. Je veux être comme cette personne. Почему? Pourquoi? Потому что человек научил, Parce que la personne a appris как жить в это царство. comment vivre dans ce royaume. Поэтому, когда мы находимся в это Quand царство, nous nous trouvons dans ce royaume, нам нужно nous научиться. devons apprendre. Потому что если мы не научили, Et si on ne nous a pas enseigné, или мы сами не научили, ou bien nous-mêmes nous n'avons pas appris, мы будем то же самое, как царство мира. nous serons comme ceux qui sont dans le royaume То же du самое. monde. De la même façon. Побили тебя, On t'a frappé, зуб по зубом. don par don tu donnes aussi. Меня обманули, On m'a menti, я тоже обману. moi aussi je vais mentir. Меня там, я тоже. Moi on m'a fait quelque chose de moi, moi aussi. Тогда En ce moment, мы похожи. nous sommes semblables. Поэтому Бог нас учит. Alors pourquoi bon, Dieu nous enseigne. Аминь. Amen. Он говорит, вы вошли в это царство. Vous êtes rentrés dans ce royaume. Служите друг друга Servez-vous les uns les без autres, гордыни. sans orgueil. Имейте любовь между собой. Ayez l'amour entre vous. Узнайте все. Connaissez tout le monde. И люди все узнают, что вы ученики Иисуса. Et tous les gens sauront que vous êtes les disciples de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Люди видят, они ученики Les Иисуса. gens verront, ils vont vous reconnaître que vous êtes Тебе не обязательно писать Иисус Vous Господь. dire que Jésus-Christ est Seigneur. Большой такой. Il y a un grand caractère ici. Я уже принял себе решение. J'ai Простите pris меня. la décision. Moi, j'ai pris la décision. Я одевать не буду. Je ne vais plus habiller ce qui est écrit Jésus. Лучше, чтобы люди увидели, какое мое C'est поведение. mieux que les gens puissent voir quel est mon comportement. Писать это, меня это не надо. Écrire, moi, j'ai plus besoin de ça. Не. Non. Я раньше у меня был большой такой пиджак сзади. Avant, j'avais une veste. Такой большой Il крест. y avait une grosse croix. Такой жирный крест. Une croix. А потом я посмотрю, но Quand j'ai regardé, не стоит. ça ne vaut pas la peine. Не стоит. Ça ne vaut pas la peine. Лучше, C'est mieux чтобы люди видели, que les gens puissent voir кто я на самом деле. qui suis-je en réalité. Чтобы люди видели молодежные. Et que les gens puissent voir la jeunesse. Кто вы на самом деле? Qui êtes-vous en réalité?
Minatak pandal sa najdi. Et j'ai aimé, Ya uslisha shwadna sestrajis. j'ai entendu une sœur ici. Maladio je na verna da ana shitala ves Bible 3 meses da. To ita. Ya uslisha kto ita. J'ai entendu Ya prière la France ya menes kazal kutota. Je suis venu de Padimi la France, ruki on m'a dit qu'il y a kto quelqu'un ta. qui avait lu la Bible. Etati. C'est toi. Ay ay ay. Padimi stand tu es vide, je me suis vide le tibia. Que tout le monde puisse te voir. Oh, vas-y bogusla na sistru. Wow! Super. Maladies, super. Tu maladies. Amen. Amen. Nous votons, non? Voilà. Eta, quand il était au slish, il y a prié quand en j'ai France, entendu cela, j'étais en il y a au slish, il était mené J'ai entendu Kazali. cela, on m'a dit cela. On a trimé, c'était la Bible. Pendant une année. Eta nazwai ça, iskat sarsva Ça veut bosh. dire rechercher le royaume de Oto Dieu. shobok ishi takim. Dieu recherche ce genre de personnes. Потому что то, что она прочитала, Et ce qu'elle a lu это вошло внутри. est rentré à l'intérieur. И она захочет жить таким. Et elle veut vivre de la Она façon. хочет, почему она должна это что делать ничего, что ли? Pourquoi elle a voulu faire ce Молодая. faire? Elle est encore jeune. Что-то Бог говорит с ней. Mais Dieu a parlé avec elle. Что-то Бог хочет с ней Il y a что-то quelque chose делать. que Dieu veut faire avec elle. Ищите Царство Божье. Cherchez le royaume de Dieu. Вы узнаете много законов. Dieu connaît beaucoup de Вы узнаете много Vous принципов. allez connaître beaucoup de principes. Вы узнаете, как вести себя. Vous allez savoir comment vous comporter. Амен. Amen. В этом царстве Dans ce royaume, у каждого есть свое роли. chacun a son rôle. Есть призвание, каждый роль Chacun свой. a son appel. Каждый имеет свои дары. Chacun a ses dons. Я знаю, что в этом церкви есть люди, которые имеют дары исцеления. Je sais que dans cette église, il y a des gens qui ont le don de guérison. Есть очень много даров Il y a здесь. beaucoup de dons ici. Но, может быть, вы не это испытывали. Et peut-être que vous n'avez pas encore découvert cela. Вы не искали это. Et vous n'avez pas recherché cela. Вы, может быть, не помолились об Peut-être que этом. vous n'avez pas prié par rapport à cela. У каждого есть дары. Mais chacun a les dons. У каждого есть роли. Chacun a un rôle. Есть роль пастора, Il y a le rôle du pasteur, который он наш пастор. et qui est notre pasteur. Есть роль Il проповедника. y a le rôle de prédicateur. Есть роль прославления. Il y a le rôle des adorateurs. Есть роль, каждый имеет свою роль. Chacun a son rôle. Поэтому задавай себе вопрос. Voilà pourquoi pose-toi la question. Я в какой роли я? Quel est mon rôle ici? Что я делаю Que здесь? je fais ici? Задавай себе вопрос. Pose-toi la question. Попросил пастор. Demande au pasteur. Пастор, помолитесь за меня. Pasteur, prie pour moi. И я хотел знать, что мне вообще надо делать здесь. J'aimerais savoir qu'est-ce que je peux faire ici à И l'église. пастор вам скажет. Le pasteur vous dira. Он скажет. Il vous dira. Амен. Amen. Поэтому в это служение Voilà pourquoi dans ce culte, есть разные лидеры. il y a différents Вы leaders. увидите, эти лидеры, Vous allez voir ces leaders. они не такие весь гордые Ils ne такие. sont pas tellement aussi orgueilleux comme ça. que vous Не, не, les не, voyez. не, не. Non, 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 non. Они спокойны. Ils sont, Они просто лидеры. ils sont juste des Но leaders. вы не почувствуете, что они Mais лидеры. vous n'avez pas senti qu'ils sont des leaders. Они есть лидеры. Ils se sont des leaders. Они старейшие. Ils sont des gens qui sont dans le conseil. Но они спокойны. Ils sont Вы даже не заметите, что они только когда пастор позовет, Et vous n'allez même pas remarquer seulement quand le pasteur вы les говорите, appelle, ну как это? il dit, oh, comment lui? Это потому что Et c'est parce que это Царство Божие. c'est le royaume de Dieu. Они не показывают, что я такой, эй, иди сюда, иди сюда, такой, Ne не, demande не, pas не, que je не, suis là, не. toi, viens ici, Это fais не ça. мир. C'est pas le monde. Мир так не функционировал. Le monde ne fonctionne pas. Царство Божие так не Le royaume функционировало. de Dieu ne fonctionne pas comme ça. Мир так C'est делает. le monde qui Эй, fait. иди сюда, Viens ici, пойди туда, va là-bas, сделай это. fais ça. Нет, здесь так не делают. Ici, on ne fait pas ça. Здесь все дружны, Ici, tout se fait dans l'amour. все равны. Tous, nous sommes égaux. Amen. Amen. Человек, который больше, La personne qui pense au-dessus des вы autres, увидите люди, которые служат, vous allez voir les gens qui servent. и Бог говорит, Et Dieu dit, те, которые служат, ceux qui servent, они больше. ils sont plus. Вы хотите быть больше? Vous voulez être grand, Начинай служить. commencez à servir. Есть люди, которые нас служат по кухне. Et il y a les gens qui nous servent à la cuisine. Они там соус там, Ils préparent. они даже вышли домой, пришли чистенькие, Ils sont partis de la maison, ils étaient propres. и вышли домой, они уже не то. Et quand ils repartent, ils sont achetés par Они нас à la cuisine. служили. Ils nous ont servi. И Бог говорит, Et Dieu dit, видишь они? vous les voyez? Они больше. Ce sont des personnes, des grandes personnes. Как это? Comment? Они вас служили. Ils vous ont servi. Видишь? Человек под металл здесь. Tu as vu la personne qui a balayé ici, Пылесос вали. qui a mis l'aspirateur? Они вас служили. Ils vous ont servi. Вот они больше. Eux là, ils sont grands.
Вот мы записали, будем подтверждать это. Et le passage biblique qui nous le confirme, Matthieu 23. Matthieu 23, Вы увидите 11. à partir du verset 11. Amen. Вы со мной? Amen, vous êtes avec moi? Вы со мной еще? Vous êtes avec moi А то что-то encore? вы затихли. Je vous entends plus là. Вы со мной или нет? Vous êtes avec moi ou non? 11. Matthieu 23, 11. Больше из вас не будет. Очки надо уже. Давайте. Lisons. Большие из вас да будет вам что? Слуга. Le plus grand parmi vous sera votre serviteur. Amen. Amen. Слуга. Говорите. Serviteur. Слуга. Dis serviteur. Как вы видите человека, который служит, Et quand tu vois quelqu'un qui sert en train de balayer, он тебе больше. il est plus grand que toi. Вы хотите тоже быть больше? Vous voulez être un peu plus grand? А вы начинаете тоже так делать. Vous aussi commencez à faire ceci. Это значит что? Ça veut dire quoi? Вы смиряетесь. Que vous vous humiliez. Вы убираете ваши Et погони. vous enlevez vos Мы galons. когда пришли сюда, Mais quand nous у venons нас были все погони. On avait tous nos galons. Кто-то знал какую-то... Знаешь, я знал очень много богатых людей. Et moi, je connaissais beaucoup de personnes. Я работал в одном месте, где очень много богатых людей. Je travaillais dans un endroit là, il y avait beaucoup de personnes riches. Очень богатые. Beaucoup riches. Я знал даже один мафиози. Et je connaissais même un mafia. Роланд, как дела? Je dis, Roland, comment ça va? А он был мафиози. Et c'était un mafia. Но уже нет в этом мире. Il n'est plus de ce monde. Большие люди. Et je connaissais des grandes Но personnes. когда я начала служить, Et quand j'ai commencé à servir, я начал первый, когда церковь, et quand je venais à l'église pour la première я fois, служил на группе порядка. j'étais dans le groupe de... Добрый день, Vous dites bonjour à tout le будь monde. благословлен. Soyez bénis. И пастор мне говорит, Роланд, конце служения надо, чтобы люди вышли быстро. Et le pasteur me disait à la fin du culte que les gens sortent rapidement. Так что ты сделай что-нибудь, чтобы люди вышли. Fais quelque chose que les gens sortent. А я говорю, до свидания, пожалуйста. Je dis au revoir s'il vous plaît. До свидания, пожалуйста. Au revoir s'il vous plaît. И люди очень меня не любили. Et les gens ne m'aimaient pas là. Я говорю, Боже, мы приехали в церковь, еще меня не любят. Je suis venu à l'église et les gens ne m'aimaient pas. Потому что пастор мне говорит, гоняй людей, потому что другие служения должны были быть до церковь, поэтому надо было меня... Parce qu'on devait avoir un autre culte, il fallait que les gens sortent après le culte. Когда мы служим, Et quand nous servons, мы становимся больше. nous devenons grands. Аминь. Amen. Вы будете служить? Vous allez servir, Вы хотите больше быть? Vous voulez être Мы grand? будем служить. Аминь. servir. Amen. Бог благ. Dieu est bon. Аминь. Amen. Культуру царства La culture du royaume, – это культура небес. c'est la culture céleste. Аминь. Amen. В этом наш Бог учит. Dans cela, Dieu nous enseigne. Смиренный. Des gens qui sont dans l'humilité. Смиренный Des gens qui sont сердце. dans l'humilité. Amen. Humble. Чистота. La pureté. Правда La говорит. vérité. Dire la vérité. Я приму решение, всегда говорю Je правду. prends la décision de dire toujours la vérité. Иногда люди, иногда даже мелочами, Parfois, les gens, même dans des petites choses, но не сказал правду. il n'a pas dit la vérité. Мелочи, но незначительные. Des petites choses qui n'ont même Но pas... человек не été. сказал Mais правду. la personne n'a pas dit la vérité. Обманули. Il a menti. Чистота. La pureté. Когда вы чувствуете, что это ваш. Quand tu Потому sens что вы вошли в это царство. Запомните, вы вошли в это je царство. vais vous rappeler que vous êtes rentré dans ce royaume. Это духовная страна. C'est un pays Это spirituel. невидимая страна. C'est un pays qu'on ne voit pas. И в этой стране Et dans ce pays, они духовно все видят. ils sont spirituels, ils voient tout. И когда они видят нечистота, Et quand tu vois, il n'y a pas de pureté, говорят, il dit, ah, нечистота не твоя жизнь. l'impureté, c'est pas ta vie. И я начинаю работать над этим. Et j'ai commencé à travailler sur cela. Я начинаю работать над этим. J'ai commencé à travailler sur cela. Нечистота не моя жизнь. L'impureté, c'est pas ma vie. Нечистота не моя La жизнь. pureté, c'est pas ma vie. Я буду говорить всегда правду. Je vais toujours dire la vérité. Я буду всегда говорить Je правду. vais toujours dire la vérité. Есть решение принять. Il y a la décision qu'il faut prendre. А есть еще, как называется, conséquence. Comment on dit conséquence?
Pasletstva. Il y a encore des Скажите conséquences. меня, какое лучше, Qu'est-ce qui est mieux? последствия Les conséquences или решение? ou bien la décision qu'on prend? Я задавал вопрос, это мои дети вчера. J'ai posé la question à mes enfants hier. Адам одно, наш маленький Майкл ответил Michael- хорошо. Il a bien répondu. Решение La décision или последствия? ou bien les conséquences. Что вы примете? Et qu'est-ce que vous allez prendre comme décision? Решение? La décision. Кто сказал решение? Qui a dit la Я décision? слушал, кто-то сказал. J'ai entendu quelque chose qui a dit la décision. И последствия, боитесь, и боитесь. Не хочется попасть. Решение La décision или последствия? ou bien conséquence. Что вы примете? Qu'est-ce que vous allez choisir? Лера, ты моя подружка, давай, говори. L'air, tu m'as Hein? dit, qu'est-ce que tu Решение. Lui, c'est elle, c'est la décision. Кто еще скажет? Qui encore qui dira? Последствия или решение? Décision ou conséquence? Не. Les conséquences. Может быть, мои вопросы не... Какого вам лучше? Последствия или решение? Qu'est-ce qui est mieux pour vous? La décision, vous allez la bonne décision ou bien les Сестра Лена. Sœur Léna, Сестра Лена, я тебе вижу, ты волос сделал так, это значит, что тебе есть ответ. ça veut dire que tu as la réponse. Решение, два человека решения. Решение или последствия? Décision ou conséquence? Решение. Си, решение, да? Tout le monde prend la décision. А я вам говорю последствия. Je vous dirai les conséquences. А знаешь почему? Vous savez pourquoi? Когда я узнаю о последствиях, Et quand je connais les conséquences, когда я не говорю правду, quand je dis pas la vérité, когда я узнаю о et последствиях, quand je connais les conséquences, когда я обманывал, et quand j'ai menti, когда я начинаю учить, et quand j'ai commencé à я узнаю j'ai connu о последствиях, que les conséquences, что когда я обманываю людей, или я ворую людей, или какие-то я сам все делаю, какое последствие у меня, quelles sont les conséquences? я тогда я буду принимать хорошее решение. Moi, je prends la Поэтому лучше узнать последствия. Когда вы узнаете о последствиях, вы говорите, я там не пойду. И вы говорите, я Tu dis, moi, не больше не буду заниматься таким вещами. faire ce genre de choses. Вы со мной? Vous êtes avec moi? Вы со мной? Vous êtes avec moi? Были одна женщина, девушка в Африке, когда мы жили студенты, мы были студенты. Il y avait une femme quand nous on vit, quand on И était она étudiants, русская. elle est russe. Я жил в Москве. Je vivais à Moscou Гуляли много, гуляла. et elle n'avait pas une bonne vie. Да, она много, имела много отношений с людьми. Et elle avait beaucoup de relations avec Потом она вышла замуж. Après, elle s'est mariée. Вышла замуж. Elle s'est mariée. Но когда родила ребенок, Et quand il y a l'enfant qui est né, она уже давно уже не была отношения с людьми. et ça faisait longtemps qu'elle Но у нее n'avait pas ребенок l'enfant qu'elle avait. родил африканский ребенок. Mais quand elle a mis au monde l'enfant, И люди в шоке. et les enfants étaient choqués. Как это произошло? Comment cela s'est fait? Она говорила, она не имела ни отношения ни с кем. Il dit qu'elle n'avait pas de relation avec qui que Но ce soit. какие-то, я не знаю, что произошло, Je ne sais pas qu'est-ce qui s'est passé. какие-то клетки или что-то Je ne sais pas произошло. comment expliquer cela. Поначалу последствия от этим вещами произошло такими вещами. Поэтому, когда мы начинаем изучать о Et последствиях, quand nous commençons à étudier мы будем более осторожны и будем принимать более решения. nous faisons моя plus жизнь. attention et nous reprenons des Вы со bonnes мной? décisions. Все, эта история забыли, вы забыли. А то я смотрю, что у вас эта история, что нагадала. Месье Руслан, забудь эту историю, пожалуйста. Я тебя вижу, она думает, ну, что за эта женщина? C'est quoi cette Ну, femme-là? забудь. Все, забыли, все, забыли. On a oublié cette histoire, on continue. Забыли. On a oublié. Лучше не понял, Ok. молодец. Il dit, j'ai pas compris, mais c'est mieux de ne pas Это comprendre. хорошо. C'est bon. Вот так будешь жить дальше. Et c'est comme ça que tu vas continuer à vivre. Последствия Les conséquences, важно узнать. c'est important de les connaître. Когда что-то там, а почему? А когда почему не что-то, надо? pourquoi, qu'est-ce Ага. Вы начинаете, вы лезете по интернету, вы лезете в этом, вы лезете в Слово Божие. Почему там говорили? Почему об этом Pourquoi on говорите? parle de cela? Почему? Pourquoi? Ага. Так. Ah, c'est comme ça. Окей. Все.
tout. Я с этим не... Я всегда говорю, дети, говорит плохие слова в школе, я прошу вас, не говорите, потому что когда... Последствия это что? Когда люди говорят плохие слова или мат говорит, извините за слово, Les conséquences, c'est quand les gens parlent, disent des mauvais mots. en français le gros mot, Il вы имеете общение с дьяволом прямой. dit que si vous déclarez les gros mots, vous avez la communication directe avec le diable. Прямой с дьяволом. Directement avec le diable. Потому что это его. Parce que ça l'a В его царстве. dans son royaume. Вот так они C'est разговаривают. comme ça qu'il parle avec les gros mots. Они так говорят. C'est comme ça qu'il Это же parle. вот прямое общение. Когда вы видите, как люди бамбатукать на улице говорят плохие слова, сразу вы говорите, если у вас... Меня не надо даже. Quand les gens parlent des gros mots, ce sont dans la rue même, ce sont des gens qui ont directement la relation. Мне это не Moi, je n'ai надо. pas besoin de ça. Вы узнали последствия. Vous avez connu c'est quoi Это les прямой с дьяволом занимались. C'est la Это relation прямое directe avec общение le с diable. ним. Communion directe avec Это просто разговаривать с ними. Et là, vous Это parlez просто вы живете с ним. Et ça, vous Потому vivez что avec так lui. функционирует его царство. Et c'est comme ça que fonctionne son royaume. А мы в царстве Et Божьем. nous, nous sommes dans le royaume. Иногда даже верующие, Parfois même они les chrétiens, этим живут. Ils vivent, ils parlent de la même manière. Вы примете мое решение. Vous prenez la décision. Я такие слова не буду. Je ne vais pas. Она иногда ce genre de будет paroles. выскочить до вас, потому что вы жили такой. Parfois, ça peut chercher à sortir. Потому что вы, я вам еще повторил это слово, подсознание. Je rappelle encore. Она ce mot. выскочила. Va sortir de chez vous. Vous fermez la bouche. Почему она вышла у меня? Pourquoi ce mot est sorti? Откуда у меня вышло такое? D'où c'est sorti encore ce mot? Подсознание. C'est pas dans le subconscient. Подсознание. Вот смеется, да. Dans le subconscient. Это узнали. Братья и сестры, я вам говорю, подсознание, вы не можете ее обманывать. Vous ne pouvez pas mentir là-bas. Поэтому, чтобы у вас есть choses qui disent qu'Anna была вытеряна, Pour que votre disque dur soit effacé эти плохие слова, которые она там есть, par les mauvaises paroles, les gros mots qui sont надо là. больше слова заниматься, слова день и ночью. Il faut la parole de Dieu jour et Надо nuit. фокусировать, надо словом Il сильнейшее. faut se focuser, se mettre le focus sur la Потому что parole. она не выходит просто так вышла, потому что я помолил. Господь, бери меня. Она... Tout le monde ne passe pas comme ça. Non, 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 non. Жесткий диск. Le disque dur, Надо заниматься словом больше, il больше. faut mettre là-bas plus de paroles de Dieu. Много словом Божьим. Beaucoup de paroles de Dieu. Считай, как наша сестра считала 3 месяца. Это вот так можно. Вот. И тогда она уже будет. Тогда она уже начинает теряться. Потому что, C'est comme ça чтобы que cela commence à effacer. что-то она вытрели, Pour que cela надо, s'efface, чтобы что-то новое il пришли. faut qu'il y ait quelque chose de И nouveau вот qui vient. тогда кто-то начинает Et выходить. voilà, il va И pousser тот начинает l'ancien. взять его Et le место. nouveau commence à prendre sa place. Вы со мной? Vous êtes avec moi? Вы со мной? Vous êtes avec moi? Милосердие, Miséricorde. гостеприимство, L'hospitalité, щедрость, la générosité, поклонение. l'adoration. Это все в Царство Божие. Tout cela, c'est dans le royaume de Dieu. Аминь. Amen. Я хочу говорить о гостеприимстве. J'aimerais parler de l'hospitalité. Это очень важно Très вещами. important. Когда мы на церковь посольства Божие, Et quand nous à l'église, и я заметил, это сильно вырабатывали. que cela se travaille fort. Я с другой город поехали, J'étais dans une autre ville, je suis parti Херсон. à Kherson. И я услышал, что там посольство Божие, церковь там. J'ai entendu que là-bas, il y a l'église. Меня как будто все равно, какой церковь. Приехали туда. Je suis venu là-bas. Меня говорят, о, Роланд, ты какой церковь, посольство Божие, хорошо, De quelle église? приезжай. L'ambassadeur vient. Как относится ко мне? La manière de se comporter envers moi. Приезжай, Il dit, viens. живем, Viens ici. комната для Il y a тебя, une chambre pour toi. чай. Il y a le thé. Вау. Wow, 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 wow.
Это называется Царство Божие. Cela, ça s'appelle le royaume de Dieu. Я иду на другой город Черкас. Je vais dans une autre ville. Я только вокзал. J'arrive à Кто-то мне дал номер телефона. On m'a donné le numéro de téléphone. Роланд, только звони и скажи, что я там и все. Appelle, seulement dis que tu es là-bas ou là-bas. Я звоню. J'appelle. Машина уже приехала за мной. Сели на машине. Поехали в какой-то дом. On est parti dans une Сели, maison. кушали. Меня даже не знают. Ils ne me connaissent même Но pas. они знают, что я верующий. Но они знают, что я в Царстве Божьем. Они ко мне относились. Ils se sont comportés avec Я говорю, вау! Waouh! Это называется Царство Божие. Ça s'appelle le royaume de Dieu. Амен. Amen. Я приехал в Бельгию. Je suis venu en Belgique. Я жил в одном месте, очень далеко. Je vivais dans un endroit qui était loin. И пастор узнал, что я живу в этом месте далеко. Et le pasteur a su que je vivais là-bas. И говорит, о, Роланд, у меня сейчас поздно. C'est tard déjà. Позвони люди, все поздно. Téléphone les gens, c'est trop tard. Все, я возьму тебе гостиницу. Et je vais te prendre un hôtel. И ты поживешь один день, завтра ты пойдешь Et сразу. demain, tu vas aller là-bas. Сейчас поздно уже. Là, c'est trop tard d'appeler les gens. Царство Божие! Le royaume de Dieu. Вы поняли меня? Vous m'avez compris? Поэтому мы учим эти вещи. Voilà pourquoi c'est mieux d'avoir. Когда будут люди тоже к нам, Et quand les gens viendront vers nous, тоже будет гостеприимство. il faudra qu'on montre l'hospitalité. Вы со мной? Vous êtes avec moi? Вы со мной? Vous êtes avec moi? Поэтому Царство Божие Voilà pourquoi le royaume de Dieu учит эти вещами. enseigne ces choses. Амен. Amen. Мы идем дальше. Nous continuons. В этом Царстве Божие Dans ce royaume, есть миссия. il y a la mission. О, это более такой. Ага, это суп уже. Это не больше, это не борщ, но это уже мясо. Et ça, c'est plus la soupe, mais c'est plutôt la viande, ce qui est de solide. Есть миссия. Il y a la mission. Чтобы вы знали, Vous saviez когда в это Царстве que Божие, dans ce royaume, не то, что мы там любим друг друга, c'est pas où nous aimons les uns les мы там autres, прощаем друг друга, pardonner les uns les autres. мы там гостеприимство, Là-bas, nous но еще nous есть l'hospitalité. миссия. Mais il y a maintenant la mission. У нас есть работа. Nous avons un travail. Сестра Ольга, сестра Ольга, у нас миссия. Sœur Olia, nous avons la mission. Наша сестра Ольга знает. Si sœur Olga se connaît, Миссия есть. nous avons la mission. Когда вы выходите на улице, Et quand vous sortez dans говорите вам всегда, vous dites à tout le monde, у меня миссия есть. j'ai une mission. Вы смотрите на людей Vous regardez les и gens, говорите, миссия у меня есть. j'ai une mission Принести d'apporter небо le ciel на это место. sur cet endroit. Принести Apporter небо le ciel на это место. sur cet endroit. Вот это миссия Voici наша. notre mission. Вот наша сестра прочитала Библию. Et notre sœur a lu la Bible. Вот ты прочитала Библию, вот Tu as lu la хорошо. Bible? C'est une bonne Вот chose. там миссия много тебе сказано. Là-bas, la mission, il y a beaucoup de choses. Принести Царство Божие Apporter le royaume de Dieu у людей. aux gens. Амин. Amen. Когда вы живете с людьми, Quand tu vis avec les gens, задавай себе вопрос. posez-vous la question. Я миссионер. Je suis un missionnaire. Я пошли. J'ai été envoyé. Я есть пошли. Je suis celui qui a été envoyé. Послали. Посол. Я Je suis un посол. ambassadeur. Посол. Je suis un ambassadeur. Посол. Je suis un ambassadeur. Важный человек. Une personne importante. Посол. Un Что ambassadeur. такое посол? C'est quoi un ambassadeur? Посол. Un ambassadeur. Это человек C'est une personne из другой страны. d'un autre pays Приехали в другую qui страну. est venu dans notre pays И он представитель et il est le représentant другой страны. d'un autre pays. Вы со мной? Vous êtes avec moi? Мы представители Nous sommes les représentants Царства du Божьего. royaume de Dieu. Наташа, Natacha, ты представитель tu es la représentante Царства du Божьего. royaume de Dieu. Сестра Лена, Sister Lena, ты представитель tu es la représentante Царства du Божьего. royaume de Dieu. Сестра Лена, это твоя мама, да? Sister Lena, ça c'est ta mère. Ваша мама. Не тебе, Лена. Другая, не Светлана. Это ваша мама, да? C'est votre maman? Это мама ваша, да? C'est votre maman? Скажите, мама, Dites à maman, мама, maman, ты представитель tu es la représentante Царства Божьего du royaume de Dieu здесь на земле. ici sur terre. Люди ждут Les gens attendent от тебя de toi много. beaucoup. Амин. Amen. Люди ждут Les gens attendent от вас de vous откровения. des révélations. Ваши соседи, Vos voisins, они сидят ils sont и assis, ждут, ils attendent чтобы вы только et que vous, открыли vous ouvrez уста.
votre bouche. Vous sa mnou. Vous êtes avec moi? Amen. Amen. Moi budem za kanche wat. Nous allons commencer à finir. Amen. Amen. Ato moi moje miti do zavtra On peut aller shite. jusqu'à demain. Amen. Amen. Vous sa mnou. Vous êtes avec moi? Vous mina lubiti show. Vous m'aimez encore? Amen. Amen. Bog blag. Dieu est bon. Tak show moi pas sol. Nous sommes les Moi ambassadeurs. pas li al boga. Nous sommes les ambassadeurs de Dieu. Moi pas li boga. Nous sommes l'ambassadeur de Dieu Nises na zemle. sur cette terre. Moi prizvan. Nous sommes appelés Raspastraniats. de mettre partout, Raspastraniats. de se multiplier Slova Bože. la parole de Dieu Vizdi. partout. Yon dal nam. Il nous a donné. Anga vrti dite. Il dit allez-y. Anga Roland idi. Il dit Roland, va, Idi. va, Nauchi ilude. apprends les gens O sarswe. par rapport au royaume. Nauchi ilude. Apprends les gens Evangeli sarswe. l'évangile du royaume. Uchi ilude. Enseigne les gens. Anga vari. Il dit, Sestra Yulia. c'est la sœur Yulia, Mi nauchi mtibia. nous allons t'apprendre. Ite pa idosh. Et tu iras, Ite pa idosh. et tu iras Raspastraniat. de mettre partout Sarswe Bože. le royaume de Dieu. Amen. Amen. Moi je na padniat ça. Est-ce qu'on peut se mettre debout? Oh. Malade. Pa davai tuchut razemnia. Tuchut. Slava Bogo. Gloire à Dieu. Moi je na tuki ruki tuchut padniat On Yesu peut vas. lever la main, Slava Bogo. gloire à Dieu. Moi je na padniat ite ruki. On peut lever la main gauche, Slava Bogo. gloire à Dieu. Moi je na nogi tuchut padniat tuchut. Les jambes, Slava Bogo. gloire à Dieu. Toka ja skazali ta slova tak padniat. Dis la parole de Ja ce sluša šo me vnutri mina šo Bog isilet kavota zes. J'entends à l'intérieur de moi que Dieu bénit quelqu'un ici. Gospod isilet kavota zes. Le Seigneur bénit. Toka ja ita skazali ja prosta mina tako slova. J'ai dit juste comme ça, j'ai eu Bog cette parole. isilet kavota Que zes. Dieu guérit quelqu'un ici. Gospod ja prošu tebe isili Seigneur, ta je человек. demande, bénis cette personne. Isili Guéris cette se personne. нуждающий сейчас. Et tous ceux qui ont besoin de la guérison. Господь isili кого-то здесь. Seigneur, guéris quelqu'un. Мы сказали Твоего слова. Tu as dit dans ta parole И мы говорили слова Твоего сегодня. et que nous parlons de ta parole. Исцели кого-то здесь. Guéris quelqu'un aujourd'hui ici. Помоги кому-то здесь. Aide quelqu'un ici aujourd'hui. Ты знаешь, каждый человек пришли по-разному Tu connais chaque ситуации. personne est venue ici de différentes manières. Я прошу Тебя, Je Господь, te demande, Seigneur, руки Твои на каждому. que ta main soit sur chacun. Господь, мы говорили о Царстве Божьем. Seigneur, nous avons parlé de ton Когда royaume. Ты проповедовал, Et quand tu as prêché, Ты сказал, tu as dit, Царство Божье le приближились. royaume de Dieu s'est approché. Ты сказал, ищите Tu прежде as dit, recherchez d'abord Царство le Божье royaume de и Dieu правду Его. et sa justice. Господь, мы говорили о Тебе. Seigneur, nous avons parlé de toi. Ты есть царь Tu es le roi в этом царстве. dans ce royaume. И Ты нас поставили здесь на Et земле, tu nous as plantés sur ce чтобы мы учили, et pour que nous enseignons, поняли, que nous comprenions, имели понимание que nous ayons la compréhension о царстве. du royaume. Благослови каждого из Bénis нас. chacun d'entre nous. И Ты хочешь, чтобы Et tu veux que мир увидел нас, le monde puisse nous voir, увидел qu'il puisse voir качество, la qualité, небесное качество. la qualité céleste. Мы будем учить этим, Nous allons enseigner cela, жить этим. vivre par cela. Господь, вот они, Твои, Seigneur, voici, вот Твои детей, Господь. voici tes enfants, Seigneur. Вот мы Твои детей. Voici, nous sommes tes enfants. Помоги нам, Дух Божий. Aide-nous, Seigneur. Дух Святой, помоги нам. Saint-Esprit, aide-nous. Дух Святой, Ты есть губернатор. Saint-Esprit, tu es le gouvernement. Помоги мои сестры. Aide mes soeurs. Помоги им, Aide-les. чтобы они получили эти качества. Qu'elles puissent recevoir cette Все эти qualité. качества. Cette qualité. Качество царства. Qualité du royaume. Культура царства. Culture du royaume. Во имя Au Иисуса. nom de Jésus-Christ. Чтобы они жили этим. Qu'elles puissent vivre par cela. Ты сказал, вы соль земли. Que vous êtes le sel de la terre. Вы свет Vous êtes мира. la lumière du monde. Ты сказал нам, что мы свет Tu as dit мира. que nous sommes la lumière du monde. Вот, Господь. Voici, Мы Seigneur. хотим быть этим свет. Nous voulons être cette Мы не хотим lumière. просто это сказать. Nous voulons juste dire Но мы хотим научить, чтобы стать свет que tu мира. m'enseignes pour que je devienne la lumière du monde. Соль земли. Le sel de la terre. Мы будем соль для многих людей. Selon le sel pour Я провозглашаю эту церковь. je déclare dans cette Мы будем соль для многих людей. selon le sel pour Мы будем солить в их жизни. nous allons mettre le sel Мы dans будем менять их nous allons жизнь changer leur vie через наше поведение, au travers de notre через comportement, наш
жизни. au travers de notre vie. Потому что мы соли. Parce que nous sommes le sel. Господь, мы соли. Nous sommes le sel. Будем солить Nous allons assaisonner. во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Благослови мои братья и сестры. Bénis mes frères et sœurs. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Они пришли слушать Тебе. Venez pour t'écouter. Они пришли слушать о Царстве. Venez pour écouter le rêve. Они пришли к Тебе, Ils sont Господь. venus à toi, Seigneur. Не ко мне, Pas chez moi. не к пастору, Pas chez pasteur. но к Тебе они C'est пришли. toi, Seigneur. Они пришли к Ils Тебе, sont venus à toi. чтобы руки Твои на Que них. tes mains soient sur О, eux. Господь, некоторые пришли, чтобы Ты исцелил, Ils sont venus pour que tu puisses изменил, les changer. подняли. Tu puisses les élever. Они пришли, чтобы нашли работу. Ils sont venus pour trouver de l'emploi. Ты знаешь их нужд. Connais, Seigneur. Господь, прошу Тебя Seigneur, je te demande, во имя Иисуса, au nom de Jésus, исцели их, guéris-les, укрепи их. fortifie-les. Те, которые в тяжелом Ceux состоянии. qui sont dans une situation difficile, О, Господь, oh Seigneur, укрепи их, fortifie-les, укрепи их, fortifie-les, исцели, измени. change-les. Только Ты, Господь, Il n'y a можешь. que toi, Seigneur. Наша помощь только в Тебе, Господь. Notre aide n'est seulement contre toi. Мы не знаем, куда идти. Nous ne savons pas où aller. Только Ты, Il n'y a Господь. que toi, Seigneur. Благослови их. Bénis-les. Господь, благослови наши братья и Bénis сестры. nos frères, Seigneur. Благослови наши родные. Bénis nos proches. Благослови Bénis-les. во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Господь, мы будем возлюбить Тебя. Seigneur, nous allons t'aimer. Мы будем возлюбить Тебя всем сердцем. Nous allons t'aimer de tout notre Ты нам дал такой заповеди, Tu nous as Господь. donné ce commandement Возлюбить Тебя de t'aimer всем сердцем. de tout notre И cœur. Ты сказал еще, Et tu as dit encore возлюби ближнего, d'aimer son prochain как самого себя. comme nous soi-même. Господь, благослови нас. Seigneur, bénis Чтобы мы дружились в этом et que nous travaillons dans cela. во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Во имя Иисуса. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Воздай Богу со славу. Clamons tout le Seigneur. Donne-lui toute la gloire. Воздай Богу славу. Donne-lui la gloire. Amen. Amen. Ну что, присядете? Asseyez-vous, s'il vous plaît. И там, когда я говорил еще слово, Et quand je partageais cette parole, и Бог тоже говорит о щедрости. Dieu parlait également de la charité. Щедрость, это очень важно. charité, c'est Amen. important. Щедрость. La charité. Это очень важно. C'est important. И со временем мы будем научить еще Avec le temps, nous allons apprendre aussi щедрость. la charité, Будь щедрый. d'être généreux. Когда мы щедрые, Quand nous sommes généreux, это очень важно. И C'est Бог, important. и в это царство мы научим быть щедрыми. et dans ce royaume, nous allons apprendre à être généreux. Да, есть конверты. Et nous avons des enveloppes au fond Да, de la да, salle. вы можете, кто-то может помочь вас принести ваш конверт. Quelqu'un peut vous aider à apporter Это l'enveloppe. очень важно. C'est important. Будь щедрый. D'être Бог говорит, généreux. Dieu dit, это его дом. c'est sa maison. И он, когда просит, Et quand il принесите, demande d'apporter, если вы заметили, никакие финансы, ни доллары, никакие, они не поднимали наверх. Нет. si vous avez remarqué, il n'y a pas de finances, il n'y a aucune devise qui est déjà allée au ciel. Нет, не было никогда. Pas encore. Никогда не было. Все подняли, вы видели, подняли. Que l'argent sont en train de Нет, они sortir. все здесь. Non, tout l'argent est Они sur terre. для разными вещами. Et c'est pour différentes choses. Это для каких-то там такое уютное место такое, да? Pour les dépenses au niveau de l'église. Вы видите, там d'avoir красивый, все чистенький. que tout est Какие-то propre. материалы, она была все скуплены Et que tout с le matériel финансами, soit которые acheté avec мы, les finances que nous, вы que vous, отдали. nous donnons. Поэтому если мы находимся в этом месте, Et si nous nous retrouvons dans cet endroit, это лишь чтобы это все функционировало. et c'est pour que tout cela fonctionne. Это Царство Божие, это называется Царство Божие. Ça s'appelle le royaume de Dieu. Чтобы Царство Божие функционировало, Que чтобы le она royaume шел. de Dieu puisse fonctionner. Она даже без наших финансов, она будет функционировать. Même sans nos finances, ça va fonctionner. Но Бог хочет, чтобы мы стали участвовали. Que Dieu veut que nous prenons part à cela. Чтобы мы участвовали. Que nous prenons part à cela. Поэтому мы участвуем в этом Voilà pourquoi nous и participons. принесли наши десятину Nous avons приношения. apporté nos offrandes et nos dîmes. Аминь. Amen. Слава Богу. Gloire à Dieu. И Бог говорит Его Слово. Et Dieu dit dans sa parole, Принесите всех apportez tous десятину. les dîmes.
Dom cranie les chiens. Dans la maison du trésor. Dom cranie les Dans chiens. la maison du trésor. Чтобы в дом моем Que dans ma maison, была пища. qu'il y a de la nourriture. Amen. Amen. Хотя в этом испытаете меня, Et on sera. говорит Господь, Écoutez-moi, dit le Seigneur. Сабаоф. Sabaoth. Не открою ли я Est-ce que je ne vais pas для вас ouvrir отверстия pour vous les écluses небесные du ciel и не изолью для вас et nous vous comblerons благословения sur abondance de ma до bénédiction избытка. avec abondance Он это сделает. et je le ferai. Amen. Amen. Принесем Nous allons Богу apporter наши десятины приношения. nos dîmes et nos offrandes. Amen. Amen. Мы молимся за эти финансы. Seigneur, nous prions pour ces finances. Господь, благослови эти финансы. Bénis ces finances. Благослови каждому человеку, Bénis chaque который дающий. personne qui a donné. И те, которые даже не имели. Et ceux qui n'ont pas pu avoir aujourd'hui. Господь, благослови Seigneur, bénis-les. каждому дом. Chaque maison. Что каждый дом имели Que финансы. chaque maison puisse avoir les finances. Благослови нас, Господь, Bénis-nous, Seigneur, за щедрость. pour la générosité. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Воздайте Богу со славу. Le Seigneur, toute la gloire. Аллилуйя. Alléluia. Alléluia. Мы хотели давать некоторые объявления. Пятницу мы собираемся здесь. У нас будет молитвенное служение. Мы приглашаем каждый из нас. Это не время, чтобы быть дома. Если вы можете быть здесь, мы вас приглашаем. Аминь. И если вы заметили, пастор сегодня нет с нами, просто он уехал, он будет на следующее воскресенье. Окей, нет, потому что он сидит дома, он отдыхает. Нет, просто он уехал в Америку, он будет здесь на следующей неделе. Пусть Бог обильно благословит каждый из нас, пускай Бог благословит вашу неделю. И вы, которые онлайн, мы вас приглашаем в воскресенье в 11 часов подключаться. Мы будем с вами делиться Словом Бога. Пусть Бог вас обильно благословит. Будем молиться, если нужда, один брат нуждается в исцелении, будем молиться, что Бог благословит. Эта ситуация за здоровье очень тяжело, мы будем молиться. И таким же образом мы будем молиться за те, которые имеют проблемы со здоровьем, или те, которые на операции, или те, которые ожидают, или те, которые не чувствуют себя хорошо. Amen. Аллилуйя. Amen. Виталик. Non, je помолимся за Виталик. Amen. Потяните наши руки на него. Étendez vos mains. Мы не знаем, помолимся в духе. Et nous allons prier en esprit. Господь наш. За Виталик, да, сказали, да? Господь, молится за Виталик. Еще, если здесь у вас кто-то нуждается, поднимите тоже ваши руки и принимайте Господа. Господь, мы молимся за Виталик во имя Иисуса. Твое слово говорит, если двое соглашаться, и двое и трое соглашаться, чего бы ни попросили, будет им от Отца Небесного. Господь, это один из ключ, который Ты нам даешь, Господь. Ты говоришь, что то, что мы скажем здесь на земле, будет сказано на небо, Господь. То, что мы разрешим здесь на земле, будет разрешено на небо, Господь. Господь, мы молимся. Мы молимся за исцеление. Мы остановим болезни. Мы говорим болезни, мы Тебя остановим. Именем Иисуса на жизнь Виталий. Во имя Иисуса. Мы запрещаем эту болезнь. Мы запрещаем Тебе болезни. Вон во имя Иисуса, его тело Виталий, во имя Иисуса Христа, мы благословим Виталий, молимся за него во имя Иисуса. Господь, спасибо за исцеление во имя Иисуса Христа. Спасибо Тебе, Господь, за полное здоровье нашего брата Виталий во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. И мы молимся за каждого из вас, тоже здесь, который здесь во имя Иисуса, исцеление и здоровье во имя Иисуса Христа. Аминь. Воздай Богу со славу. Аллилуйя. Alléluia.